Всем привет, привет, привет! Ну, а я вам хочу сейчас рассказать вот про такую пряжу. И что у меня, почему подвигло меня пообщаться на эту тему. Я нашла целый пакет вот всякой вот такой пряжи. Я вязала игрушки из нее, сейчас я не вяжу и думаю, ну куда же мне ее пристроить? Прям, ну не знаю. Кофты как-то, не знаю, детей у меня маленьких нет. Ну что, вот лежала. И я вспомнила одну свою встречу, покупала пряжу, встретилась с покупателем, и она мне рассказала, что она на Новый год всем вяжет носки вот из этой пряжи и дарит. Думаю, о, так мне тоже надо девчонкам своим навязать носочки. Ну и поехала. Вот первый у меня носочек, вот такой получился, да, такой же цвет, было два носка, вот такого розового, нет, персикового, это вот такой было еще. Я связала носочек, приделала вот такую бахромушку и детям своим показала, они, короче, мама, мы хотим тоже такие носки зимой, очень симпатичные, они не носки, они получаются как зимние сапожки. Летом одел вместо тапочек и, пожалуйста, ходишь и тепленько. Вот я связала вот такие. Начала вязать вот из такого цвета. Связала один носочек вот такой, смотрите, замечательный. И думаю, а почему бы мне не поделиться с вами, как я это все делаю. Потому что думаю, что из такой пряжи никто еще не вязал. Ну, может, и вязал, но как бы не востребовано, да. Я вот искала по интернету, ничего не нашла из такой пряжи. Ну и думаю, вот свяжу и вам покажу. Вязать очень просто, очень легко. Ничего здесь сложного. Вот видите, одними лицевыми, а получается такие красивые дорожки. Обалденно. Здесь я просто вот 3 дорожечки проложила другой ниткой. Осталось у меня немножко здесь вот такие потолще, резинку одной, здесь другой. Ну, как бы какая есть пряжа, можно даже из маленьких кусочков навязать полосатенькие, зато они прям такие теплые и хорошие. Так, ну и вот связала я один и решила с вами поделиться. Показать, как это делается. Если кому интересно, как это делается, оставайтесь. Кому не интересно, ну, пожалуйста, можете отключиться от меня. Или посмотрите попозже, когда к Новому году поближе. Так, спицы. Там написано 4-5, да, по-моему. Так, давайте поищем. Спицы 6, 5, а крючок 4 и 5. Так, крючком я не хочу вязать, а хочу спицами. У меня самые толстые спицы нашла вот 4. Вот на 4 я вязала. Как бы, вот, давайте, сейчас я одену на руку. Вот смотрите, ничего не просвечивается. И в то же время не очень плотно. И тепленькие, дырок нет. Это же носки, это же не кардиган, не майка, ничего остальное. Хочется без дырочек. Так что начинаем. Спицы 4. Оставляем хвостик. И начинаем вязать. Я складываю 2 спицы вместе. И вот такую делаю первую петельку и вот так вот вяжем. Я думаю, что все умеют. Ну, давайте для тех, кто не умеет. Вот, вот хвостик оставили с этой стороны, а это ниточка от моточка. Вот так на пальчики их набросили, здесь зажали, спицы взяли в руки. Первую петельку я вот такую делаю, обыкновенную, не хочу я там заморачиваться, ничего. И поехали под эту, вот видите, вот в эту петельку вытягиваем. Так, и не затягивайте петельки вот здесь, потому что вот здесь затянется, вот видите, у меня как бы я не хотела послабже, но не очень получается, оно не тянется здесь. Так что давайте затягивать не будем. Вот у меня уже 4.
Вот 5, вот 6, вот 7 и 8. 8. Вот смотрите. Как бы не в облипочку к ноге. Я не худенькая. Не в облипочку к ноге. Это сапожки, это не носочки. Они с нас не свалятся. Пряжа вот такая прям стоячая. Получается сапожек вот такой стоячий. Так что 8 на одной спице. Одну вытаскиваем. Берем 2. Приставляем. Вот так вот прям плотненько. И вяжем дальше. Раз. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ну, можно вот так вот приложить. Еще так вот. Раз. Два. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Отсюда снимаем по спице. И еще нам нужно на одну спицу. Так вот, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все. Вытаскиваем. Так, складываем вот эти вот спицы, так укладываем, да, чтобы у нас здесь ничего не перекрутилось, чтобы было красивенько. Эту ниточку мы оставляем за бортом и вяжем. Просто вот продолжаем вязать. Смотрите, у меня там было 2 ряда резиночкой. Ну вот здесь у меня резинка. Ну и она вот, смотрите, как-то, ну, резинка и резинка, она вот растянулась и все. А здесь я связала 2 ряда резинкой. Ну, вот получились вот такие пупырышечки какие-то. Ну, думаю, что надо с резиночкой связать тоже. Ну, я уже буду одинаковые носки вязать, значит, надо связать 2 ряда резинкой. Вот так вот. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, ой, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Не затягивайте, вот вверх не затягивайте, чтобы наша ножка, пяточка тяжело будет проходить. Так, ну и дальше вот тоже лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. У кого нет 5 спиц, может вязать на спицы, на кольцевые, да, с леской, которые. Или есть еще спицы, 3 спицы на леске, на такой, на укороченной, специально для носочков. У кого есть, у меня есть, но вот большого размера, только вот такие 5 спиц. Так, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Да, забыла вам сказать, что на один носок у меня ушло, ой, на 2 носка ушло ровно 100 грамм. Вот эти вот получились 105. Если вязать без них, вот ровно 100 грамм. Здесь вот я посмотрю. Вот я один связала, покороче, по-моему, на несколько рядов. Посмотрим. И вот у меня еще осталось. Так, ну и дальше еще у меня еще одна спица такая же. Резиночкой. Опять.
так, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Так, 4 спицы мы провязали. Ну, подтянуть здесь надо немножечко, да, чтобы дырочки у нас здесь не было. А потом просто, если что-то будет у нас там, вот этой ниточкой, хотя все нормально. Такая пряжа толстая, что здесь ничего не будет видно. Ну и давайте еще один ряд провяжем по 4 спицам по кругу. Также резиночку. Давайте и встретимся. Так, довязала я второй ряд. Давайте измерим, сколько нам нужно будет провязать высоту носочек, чтобы нам хватило 100 грамм на пару носков. Вот 12 сантиметров. Давайте здесь я хочу тоже померить. Здесь 11. Странно. Мне казалось, что эти покороче. Нет, тоже 11. Неправильно померила. 11 сантиметров. Не буду я считать ряды. Я не знаю, сколько их. Для чего я вам говорю, сколько сантиметров нам надо вязать? Чтобы нам хватило на пару носочков. Потому что будем вязать, и там не хватит нам метр, полметра, да, на закрытие носочка. И что это будет? Ну, некрасиво как-то. Что? Мы расстроимся. Так что не более 11 сантиметров мы вяжем вот эту вот резиночку, да, вверх. Так, ну что, мне кажется, ничего здесь сложного нет. Мы уже знаем, как вязать, да, лицевыми, да и все. Давайте вязать 11, ну вот, вместе с резинкой 11 сантиметров в высоту. И встретимся, где будем вязать пяточку. Так, разогналась и забыла, что у меня же здесь идут вот 3 полосочки. Пришлось немножечко подраспустить 2 ряда. Вот я распустила ниточки, ничего с ней не случилось. Ниточка, все в порядке. Ну и будем вставлять полосочки. Здесь у меня, смотрите, всего сколько, я не знаю, сколько здесь метров. Ну вот, у меня была ниточка, ее поделила пополам, связала 3 полоски. Безотходное производство получается. Так, ну и ввязываем ниточку. Так, не очень мне удобно. Так, придерживаем и ввязываем, провязываем 4. Ну, 1 круг, меняем ниточку на другую, ну, на основной цвет. И так, и так 3 полосочки у меня вот другого цвета. Если у вас нет пряжи другого цвета, ну и не надо, вяжите просто носочки одного цвета без всяких полосочек. Можно, если есть пряжа по толщине какая-то похожая, можно, конечно, связать и полосочки. Я думаю, что будет симпатичнее. У меня еще здесь цвет какой-то такой сиреневенький. Не очень мне нравится. Я не знаю для чего. Почему я ее купила. Значит, какого-то зайца я вязала. Осталось. Да, у меня такой был заяц плюшевый вязаный. Я вязала. Так, что еще одна у меня, да, спица. Так что, если даже вы там что-то неправильно связали, вы можете потихонечку распустить, и с пряжей ничего не случится. Потому что я вяжу вот слабенько, стараюсь. Так, довязала я. Вот этот вот хвостик я вот привяжу вот к этой ниточке. Вот так вот привяжу, чтобы он у меня здесь не было дырочки. Вот так вот. Слегка привязала.
поменяла ниточку, другую. И вяжу дальше. Эти убрала все хвостики. И получится у меня вот такая тоненькая полосочка. Симпатично, очень даже нравится, смотрится, такие полосатенькие. Вот такая полосочка. Так, у меня здесь вот таких вот 3 полосочки. Вяжем. Так, провязала я сиреневую полосочку, перехожу на бежевую. На персиковый, наверное, это все-таки был. Такая красота получается. Это уберется все. Провязала я еще 4 ряда. Ну и вот смотрите, 11 сантиметров у меня получилось. Значит, до полосочек 7 и дальше 11. Все. Вверх мы связали. Теперь переходим на пятку. Пятка у нас здесь обыкновенная бабушкина пятка, как раньше вязали. Здесь ее все равно не видно. Какая разница, какая она у нас здесь будет. Ну, очень даже симпатичная получилась пяточка. Вот такая. Так что вяжем дальше пятку. Вяжем. Так, нам надо посмотреть, на какую ногу еще это будет, чтобы у нас вот шов у меня вот здесь, это на правую ногу, а это будет на левую ногу. Значит, вот так вот она будет. Значит, пятка будет вот здесь. Вот мы довязали. И будем вот эти две спицы будем вязать, чтобы пятка у меня была вот эта вот полосочка посередине, которая у нас идет соединение, да, вот начало ряда. Здесь все равно, здесь видно немножечко смещение, она будет у нас в серединке. Значит, это правая ножка, а это левая ножка. Вот эти, вот начало ряда, вот это будет левая ножка. Значит, вяжем пяточку вот здесь. Значит, мы разворачиваем и вяжем пятку. Так, первую снимаю изнаночными, провязываем. Первая уже у нас будет здесь кромочная. Здесь мы будем вязать на 2 спицах. Нам нужно здесь провязать 14 рядов. Так что здесь нам надо будет посчитать, сколько рядов. Так, ой, неудобно, как близко сильно к телефону. Изнаночными. Последняя изнаночная. Разворачиваемся, вяжем в обратную сторону. Это первый ряд, это будет второй. Первую кромочную снимаем и вяжем дальше. Так, нам нужно провязать 14 рядов. Считайте, пожалуйста. Так, вверх мы пяточку связали. Такая у нас, смотрите, какая красота получается с этой стороны. Вот такая. Теперь нам нужно разделить на 3 части. С боков будет по 5, посерединке будет 6. С боков будет 5, посерединке 6. Будем вязать мы вот эту часть нижнюю пятки. Вот эту. Разворачиваем. Раз, 2, 3, 4, 5. Раз,
2, 3, 4, 5. Вот эту шестую и здесь первую мы провязываем вместе. Лицевой, ну, изнаночной. Все. Разворачиваем наше вязание. Вяжем в обратную сторону. Первую снимаем. 1, 2, 3, 4, 5. Шестую, а здесь вот видите 5 и пятую, ну или первую, провязываем вместе лицевой. Опять вяжем в обратную сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Шестую провязываем вместе. Опять разворачиваем наше вязание. Первую снимаем. 1, 2, 3, 4, 5. Шестую и следующую провязываем вместе. Опять поворачиваем наше вязание. Но нам здесь все равно в какую сторону, да, поворачиваем, лишь бы было нам удобно. Опять 1, 2, 3, 4, 5. Шестую и следующую мы провязываем вместе. Опять разворачиваем наше вязание. Первую снимаем. 1, 2, 3, 4, 5. Шестую провязываем вместе. Разворачиваемся. Осталось у нас по 2 петельки. 1, 2, 3, 4, 5. Вот так провязываем. Опять разворачиваемся. Первый снимаем. 2, 3, 4, 5. Шестую провязываем вместе. Опять разворачиваемся. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Шестую. Здесь у меня уже все я провязала. И вяжем в обратную сторону. 1, 2, 3, 4, 5. И здесь последнюю делаю убавочку. Вот такая пяточка у нас получилась. Смотрите, 3 петельки с этой стороны, 3 петельки с этой стороны. Ой, извиняюсь. Извиняюсь. Так, теперь нам нужно набрать вот здесь 7 петелек, потому что у нас здесь 7 кромочных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кромочных. Так, так вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И 8 вот сюда, посерединке. Вот так вот. Чтобы у нас здесь не было дырочки. Вяжем, продолжаем по кругу. Здесь у нас 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дальше у нас опять 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дальше. Так, нам нужно вот отсюда, из серединки, да, так вот не одну, а вот 2
и набрать еще 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. И здесь у нас 6, и эти 3 петельки мы провязываем сюда же. Вот так вот. 8 и 3. Эти вот оставшиеся 3 петельки нам нужно перебросить на, вот, на следующую спицу. Вот так вот. Чтобы нам не запутаться. Так, мешает мне носок уже. Так, и вяжем. Так вот, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, почему у меня 11 получается? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, 8 и 3, ну правильно, 11. Что это я совсем? Так, что мы здесь будем делать? Нам нужно здесь вот на спице, чтобы у нас осталось 8 петель, а у нас 11. Нам нужно здесь 3 раза сделать убавочки. Обратно распускаем и делаем убавочку. Первую снимаем, вторую провязываем, третью, и потом первую, которую сняли, перебрасываем. Вот у нас одна будет убавочка, уже есть. Дальше 8 петель провязываем. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Здесь у нас тоже 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, здесь нам нужно делать убавочку. Ой. Первую петельку мы снимаем, вторую провязываем и первую перебрасываем. Вот так вот. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, теперь по кругу провяжем без изменений. Просто провяжем. Так, провязала я по кругу. Теперь мне нужно вот здесь вот сделать убавочку. Делаем убавочку вот на пяточке. Здесь мы вяжем прямо, а на пяточке делаем убавочку. Так, у нас вот так вот пяточка идет. Так, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У нас было 11 петель, мы одну убавочку сделали, теперь 10. Так, убавочку будем делать к пяточке. Значит, одну провязываем, снимаем обратно, и вот эту, которая последняя не провязана, перебрасываем ее вот сюда. Все, петелька у нас провязалась, и убавочка туда ушла. Так, теперь следующую будем провязывать петельку. Ой. Так, эти 2 спицы по 8 провязываем. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Это 8. Еще 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Так, дальше у нас пятка идет. На пятке делаем убавку. Так, убавку делаем с наклоном влево. Значит, первую снимаем, вторую провязываем и первую перебрасываем. Вот так вот. Чтобы убавка у нас шла на пятку. Так, по кругу провязываем без изменений. Провязали по кругу. Вот эта вот пяточка, да, где серединка. Это у нас начало ряда здесь. Провязала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 8. Значит, первую мы провязываем, одеваем ее обратно. И последнюю петельку мы через нее перетягиваем ту провязанную. Вот так. Теперь у нас получается вот 8 петелек. Мы сделали 3 убавочки. Вот они. 1, 2, 3. Теперь нам осталось еще на той, с этой стороны пяточки сделать убавочку. Провязали мы 2 раза по 8. Что-то у меня. И делаем последнюю убавку. Так, посчитаем, смотрите. 1, 2, 3, 4, 8, 9 петелек. Да, последняя убавочка у нас. Так, здесь мы снимаем петельку первую, вторую провязываем и первую через вторую перебрасываем. Все провязываем до конца. Теперь у нас на спицах по 8 петелечек. Вот такие вот здесь вот у нас убавочки получились. Пяточку я люблю высокую, чтобы вот здесь вот не было гармошки. Все. Теперь вяжем в длину. Вот смотрите. Теперь вяжем в длину. У меня на 38 на 40 размер. Большая ножка. Если у вас маленькая, то меньше вяжите. Получается вот где-то 15 сантиметров. Ну вот вы свяжите там, например, 13 сантиметров. Померяйте. Ну, оденьте на ногу себе, если вы для себя вяжете. Если пальчики немножечко закрываются, да, там и осталось чуть-чуть, можно уже закрывать. Если у вас там много еще, довязывайте. Вот она, головочка будет вот такая. Вот нам нужно. Я буду вязать 15 сантиметров. Вяжем. Так, я провязала, сколько мне надо было. Вот 15 сантиметров. Так, теперь мне нужно довязать. Надо вот по бокам. Здесь у меня пятка. Вот они, бочка. Так, давайте-ка я 2 петельки сброшу. И их надо провязать, сделать убавочку. Убавочку с наклоном вправо. Значит, мы первую петельку провязываем, перебрасываем ее обратно. И вот последнюю вот эту петельку, да, перебрасываем через нее. Ой, блин, как мне неудобно-то. Спицы у меня не дают. Все. Здесь мы сделали первую убавочку. Теперь будем делать здесь убавочку с этой стороны. Так, а с этой стороны мы первую снимаем, вторую провязываем и вот эту вот, которую сняли, перебрасываем. Вот так вот. Все. Вяжем дальше.
Так. Так что у меня здесь так неудобно немножко. Да? Теперь на этой стороне будем делать убавочки. Так, поправили спицы, чтобы не свалились. Так, раз, два, три, четыре, пять, 6 провязываем. 7 провязываем, одеваем обратно. И 8 перебрасываем через нее. Вот так вот все одели. Все, мы сделали убавочку. Дальше. Здесь мы делаем убавочку с наклоном влево. Первую снимаем, вторую провязываем и первую перебрасываем через нее. Вот так вот. С наклоном вправо, с наклоном влево. Так, теперь по кругу мы провязываем без убавочек. По кругу провяжем, и на следующем ряду мы будем опять делать убавочки. Давайте провяжем по кругу. Провязывайте, потом встретимся. Провязали мы по кругу. Теперь будем делать убавочки. Смотрите, раз, два, три, четыре, 5 провязали. Убавочку нам нужно в эту сторону взять. Можно, конечно, и вот просто с этой стороны вытянуть петельку и все. Но нитки плотные, толстые и неудобно. Так что нам проще вот так сделать убавочку. Так, а здесь с наклоном влево. Так, следующая убавочка. Так, раз, два, три, четыре, 5. Смотрите, провязываем, одеваем ее на место. И вот последнюю перебрасываем. Все, убавочка у нас совершилась. Здесь убавочку в другую сторону. Здесь снимаем петельку, вторую провязываем и первую перебрасываем. Теперь вяжем по кругу без убавочек. Так, делаем третью ряд убавочек. Так, раз, два, три, 4. Провязываем, обратно возвращаем и перетягиваем последнюю петельку через провязанную. Все. Здесь с наклоном влево, наоборот. Первую снимаем, вторую провязываем и первую через вторую перебрасываем. У нас на спице 5 уже петелек осталось. Так, раз, два, три, 4. Провязываем обратно и перебрасываем последнюю петельку. Так, и давайте еще с наклоном влево. Следующий ряд без изменений. Провязали мы ряд. У нас на спицах по 5 петелек. Делаем еще раз убавочку. Так вот 3. Эту провязываем обратно, набрасываем и перебрасываем через провязанную. Так, есть убавочка. Эту снимаем, провязываем вторую, первую перебрасываем. 3 петельки. Так, еще одна сторона у нас убавочки. Так, раз, два, 3, провязываем, одеваем обратно и последнюю
перебрасываем через провязанную. Так, раз, два, три, провязываем, обратно одеваем и последнюю перебрасываем. Вот так. И еще одна убавочка. Так, нет, все. Вот смотрите, у нас на спицах осталось по 4 петли. Провязываем по кругу. Провязала я ряд по кругу. И теперь будем делать убавки, чтобы на каждой спице у меня осталось по 2 петельки. Убавочки делаем простые. Вот так вот. Как нам удобно. Ой. Как удобно сама. Что-то здесь становится самое. Как удобно нам. Ну, хотя можно было здесь и вот такую с наклоном, как она у нас идет, да, так ее и сделать. Хотя вот на этой пряже их почти не будет заметно, эти убавочки. Эту снимаем, провязываем, перебрасываем. Давайте эту тоже снимаем, провязываем, перебрасываем. Так, что у нас там дальше? Снимаем, провязываем, перебрасываем. Так, а здесь провязываем, одеваем обратно и перебрасываем. Вот так. Так, что у нас? Еще одна спица. Здесь мы тоже делаем убавочку. Так, по-моему, мы сделали все убавочки, да. Вот смотрите, осталось на спицах у нас вот по 4 петельки. Так, нам нужно провязать вот эти 2 петельки, чтобы оказаться вот с этой стороны. Вот так вот. Чтобы оказаться вот сбоку. И теперь будем закрывать петельки. Так, спиц у нас здесь полно. Вот смотрите, вот с этой спицы, с задней, так скажем, снимаем петельку, да? Она у нас уже провязанная. Переодеваем сюда и перебрасываем, которая была не провязанная. Так вот. Теперь туда ее. Теперь эту провязываем и перебрасываем. Вот так. Теперь с этой стороны провязываем и перебрасываем. Оп, у нас уже освободились 2 спицы. Убираем их. Так, эти спицы давайте их туда, на кончик. Так, смотрите, эту петельку провязываем изнаночной и перебрасываем. Эту петельку провязываем лицевой. Она у нас лицевой лежит. И это, которая была на спице, мы ее... Это не хочет. Давайте вот это попробуем. Так вот перебрасываем. Это у нас опять изнаночная. Провязываем изнаночной и перебрасываем. Убираем. Это провязанная лицевой. Эту перебрасываем. И все. Вот такая косичка у нас здесь получилась. Ниточку. Ой. Давайте отрежем. И вытащим ее вот так вот. Подтянем.
Смотрите, какой красивый у нас получился носочек. Так, у меня здесь сейчас минуточку. У меня есть вот такая игла с таким ушком. Если у вас нет иглы, можно и крючком просто заправить, и все. Вот она, петелька. Так вот подтянуть. И с левой стороны мы ее тоже сейчас немножечко провяжем, прошьем, так скажем, да? Ну, думаю, что достаточно. Она у нас потом здесь замотается. Это убрать просто все, чтобы не сыпалась ниточка. Так, давайте посмотрим, что у нас там дальше еще есть. Вот у нас еще 2 ниточки. Так, ну это, видите, маленькая. Мы ее уже здесь привязали, да? Можно будет, знаете, как, раз она маленькая. Вот так вот. Давайте еще раз. Она уже не распустится. Все. Эти вот убрать, чтобы они здесь не махрились. Ну и эту также прошить, спрятать этот кончик наш. Сильно не затягивать. Вот так вот. И отрезать. Так, ну еще у нас остался вот этот кончик, которым мы набирали петельки. Прям вот, чтобы не затянуть, потому что и так вот здесь вот можно немножечко так подтянуть, петельки вот растянутся и не будут, знаете, так сильно туго по ноге, чтобы ножка наша проходила, пяточка, чтобы наша проходила. Ну и с этой стороны, с левой, прошить и закрепить. Давайте еще одну. Ну и узелочком здесь. Вот так вот. Все, давайте вы. Так, все. Носочек мы связали. Смотрите, такая красота получилась. Носочек, такой тапочек. Я в том году себе вязала из другой пряжи. Знаете, какая красота. Все, все. Так что вяжите, радуйте
своими подарочками, своими носочками своих близких. Так, думаю, что к Новому году вы успеете навязать вот таких, ну, может, не к Новому году, что там у нас перед Новым годом, холодные какие праздники есть. Вот такие носочки, тапочки или носочки-сапожки, наверное, больше подходят. Думаю, что вам понравилось, и вы навяжете своим близким такой красоты. Я с вами прощаюсь. Надеюсь, что мы с вами еще увидимся. Пока-пока.